если поделитесь. Везувия, художество это. Правильно, да. Брат дьявол. Скажи себя властно. Очень классно, только базука поможет, это не факт. Я бы за последнюю сейчас. Ну сейчас, честно. Посмотри, у нее какой движок. Она тут двигается, а это не двигается ни хрена. Я бы сейчас, на данный момент, я за последнюю. Потому что вот это Она не дает двигаться. потому что она не умеет двигаться. Оба. Ей бы куражу. Да.